Кость, зачем мы сюда поднялись? Саш, а ты же меня спрашивал, как защитить крышу гаража от протечек один раз и надолго. Поэтому я и пригласил тебя, чтобы ты увидел все своими глазами. Обрати внимание, раньше эта крыша была дырявая и протекала. И я заделал ее специальными латками, которые входят в набор Finlux F3503. Перед этим я предварительно обработал всю крышу специальным гидроизоляционным грунтом Finlux F3506 для того, чтобы исключить дополнительные скрытые протечки. После чего я нанес эксплуатируемую полиуретановую кровлю своими руками. И вот через 24 часа крыша защищена. Шикарный результат. А где Спасибо. купить? Саш, как всегда, на нашем сайте finlux.ru и на любом из маркетплейсов: Яндекс, Озон, Wildberries, Сбермегамаркет. Спасибо, пойду покупать. Обращайся.